Интересные листья такие светло-желтые. По городу положили одинаковую плитку, везде одинаковую плитку, что на московской такая дешевая какая-то плитка, вообще не смотрится ни хера. Это школа, если что, перед вами. Ридаш от него. Клево вообще. Закатали улицу в асфальт. Закатали просто. Улицу Гоголя закатали. Бордюры поставили. Вот улица Володарского пошла, ее тоже надо делать. Блин, как же приятно, когда улицу делают еще ништяк. По идее, везде надо улицу укладывать асфальтом. Здесь уже открыли движение. Один куртку, ты сейчас никуда не пойдешь. Попай, попай. Здесь бордюр еще нету. Как преобразилась сразу улица, да? Асфальтик положили, остановочку, все. Там плитку будет ложить по правую сторону. Да Красноармейский положили. Дальше Пионерский парк. Mm-hmm.